все равно хочется. Я знаю, что нельзя, но хочется. Массаж, массируй. Да, у меня когда-то бывало руки чесались. Если неделю без клиента, уже надо кому-то что-то помять. Потом время проходит. Можете почти ровные, может чуть-чуть. Какую тянет? Правую чувствую ногу, нет силы в правой ноге. Правую. Правую. Или после ковида, или после того, как упала Здесь? на копчик. Ой, левую. Левую. Ну, вот. Ну, во-первых, Ну, у вообще было вас на слабо. нее нагрузка больше всего, потому что она подлиннее нога. Это у нас мозг убирает из-под нагрузки всегда. Здесь больно? Комок, как вы смотрите. Здесь тоже, да? Да. Ногу поднимите, не сгибая в колени. Вот так. Я буду вниз давить, а вы сопротивляетесь. Держи ногу. Нет, я буду вниз давить. Вообще нет силы?